Bad Только с они появятся. Чіпчіпчіпчіп ідей. Мы... К вам спішов. Лайк, після сайт. Справді я знаю, як пережити цю годину до 18-ї години, коли ви можете вже покинути свої офіси і відпочивати. Треба дивитися. М1 заряджатися позитивом, і ви дізнаєтеся про офіс у вигляді космічного корабля. Про QR-коди вообще то Американський школяр отримав пів мільйони доларів на свій аккаунт і проєкт. Нічій восім, снівой начнем. Добре, тоді пропоную доже він отримав 500 тисяч на свою програму. взяли-то ему 17 років, и когда он уже досяг своего повноліття, он получил все эти деньги. И этот бундер-киндер программу, которая позволяет найти очень быстро житло в интернете. Цей этот має Моя название Swipe, И там можно пальцем насвайпать себе интересную квартиру, найти знаешь, место дав... Давай проживания. не врать зрителям, потому что с ним вместе еще и сотрудничали, работали два человека, а именно айтишник и предприниматель, который, наверное, делал вклад в свои Ну, а еще сказать про стартапы, Для досягнення успіху наступна інформація. Телека також підслуховує. Знадобиться, Знадобиться. вирішують долю молодих, але дуже перспективних стартапів. Вони чекають на твій визначальний голос на ідекс три найкращі проекти отримають. Стартовий капітал від нескафе триводному. <ролевый> Санечка, я знаю, ты, наверное, сейчас хочешь сделать предложение руки и сердца мне? Так, я сейчас разбираюсь встать на свою uh, одну ногу, коленку и так иначе за пропонати тебе обручальні кільця, або ж як обручки, так. Ось вони будуть мати собі QR-коди. Найвіще запитаєте ви, все дуже просто. Отже, для того, чтобы, нарадчина, наприклад, лавика могла подивитися на ваш QR-код своим специально обробленим оком, и, зрозумійте, скільки у вас грошей, находится в в интернете, а именно в виде биткоинов также. Будет доступ до интернету и она зможе оценить сразу ваши статки и сказать, ха, эта людина мне подходит. Або, да, ты взагалі гультіпака можешь там відпочивати зі своими 100 баксами. Вот видите, раньше по э, масштабности бриллианта оценивали, а теперь по длине QR-кода. Так, чем больше QR-кода, точніше, чем больше информации и науків за ним, то тем швидше дівчина буде э, дать згоду вам на одружку. Прекрасно. Сердце не такое инше. Ну ладно, хорошо. Я соглашусь лишь только в том случае, если твой офис будет похож на домик Барби из моего детства. Такие эротичные фантазии еще до Барби я еще не чул. Аллах, я такой миллиардер-миллионер китайский, который сделал все офисы и выглядит... Космічного корабля Інтерпрайз, який ви могли побачити у стартреці, і для цього він застосував взагалі його будували 6 років. Витратили 160, 160, мільйонів. 160 мільйонів баксів. А завод кстати этого парня Людеян вийшла? Та... Нет, потому что у него не дом для Барби, у него и Стар Трека. Стой, подожди. Вообще другое дело. А расположен этот офис в китайской провинции Фучжань. И вообще офис имеет размер трех футбольных полей. Это сумасшедший короче, Летают над ним дроны, летают над ним супутники И есть, и все и впознаваются как раз всю речь, что это Интерпрайз. И, что неинтереснее, что он особисто вышел на связок из компании, которая выпускает Стар Трека, а самый СТИП BS, и домовився на, на 1000 патентов, как это можно назвать, все законно, все це він вибудав або э, отримав лицензию на этот летачок, так би мовити, космічний корабель и тепер там проживає, мешкає и э, працює. А также еще множество фанатов Стартрека приезжают туда, фотографируются всюду, и, естественно, миллионер позволяет этим людям прикоснуться к своему богатству. Вот, ну, странные интересы, на самом деле. Мы, кстати, сейчас тоже будем давать возможность вам там прикоснуться Туркаете к нашему Так, лайка будет за Потому что Викторин. я трогательная так. просто, да? Именно поэтому. Итак, вопрос Викторины сегодня такой. Как называется будильник, который вместо звуков использует запахи? Первый вариант. Wake up. Второй вариант. Flavor Wake. Или же третий вариант Sensor Wake. Мы об этом говорили и рассказывали про запахи круассанов, шоколада, а еще и запах денег там был, между прочим. Так, а теперь, когда вы уже вывели правильный результат, давайте пригадаем тих тех людей, с которыми мы мали честь сегодня общаться. Взагалі они нас сегодня заряджали и э, налаживали на социальные проекты. Ну, вот же, подяка тем людям, которые пришли в этой э, Слава Фролова и Максим Бахматов. У нас есть 16 направлений, 16 mm -hmm. кураторов. Mm -hmm. uh, у кураторов, то есть, 5000 участников, mm -hmm. то есть, каждый участник представляет какую-то свою там школу, мастер-класс, так далее. то есть, это не фестивали, я на там внимание. А также в позе греческого философа мы раздумывали на тему сквеморфизма со звездами. Это, как бы, очень известное слово. Что? Сквеморфизм это скорее всего, когда вы в... Сквеморфизм Его даже знают депутаты Верховной Рады. Дурня какая Это что-то связано с морфемами, с литературой, с украинской мовой. А, ну, думаю, так, да. У эти ви выходные вы сможете найти лавику на пляже в мини-бикини. Шукайте на киевских пляжах, а также Ницце, Барселона и так далее. А уже в понедельник она повертається в студию. И у нам уже будет рассказать нам про новые технологии, про стартапы и не только. Зашибись перспективы. Я предлагаю тебе найти замену. <laughs> До я не помогу себе працювати без лайка, тож завтра, ой, вибачте, в понеділок у 14 мы снова с Брамос, и я тебя никому не видам. До встречи. Бай.